Сейчас в магазинах стали появляться фрезы с коротким хвостовиком, и нам часто задают вопрос, почему эти фрезы работают не так. Дело в том, что у многих фрез есть выступ, который при укороченном хвостовике начинает задевать за ручку аппарата. Фреза упирается в ручку и трется об нее, а мастер при этом слышит нехарактерные звуки и не понимает, что случилось. При обычном длинном хвостовике фреза не достает этой частью до ручки, а при укороченном хвостовике посадка фрезы получается немного ниже. Посмотрите наглядно. В общем-то, в этом нет ничего страшного, главное, чтобы фреза была хорошо отцентрована. Если у вас такая короткая фреза, все очень просто. Вставьте ее до упора и потом немножечко выдвините обратно на 1-2 мм. Основная длина хвостовика теперь находится внутри, но фреза при этом не трет и работает нормально. Желаю всем успешной работы!